Друзья, всем привет! С вами Вероника Никитенко из Центра Алхимии. Сегодня будет короткий расклад в двух вариантах на тему мысли, чувства и действия. В отношении вас, конечно же, выбирайте вот этот вот оранжевый камень или этот аметист. Клацайте в тайминге на тот вариант, который вам нравится больше всего. И давайте начинать. Все, кто выбрал первый вариант, вот этот камешек, всем привет. Будем смотреть коротко, но по сути. Давайте посмотрим для начала, кого вы загадали, что это за человек вообще. Что это вообще у нас за человек? Идейный человек, очень расчетливый человек, очень четко понимающий, чего хочет от этой жизни, очень прагматичный, очень заинтересованный в деньгах и вообще очень заинтересованный в том, чтобы все в жизни складывалось так, как хочется. То есть человек прям не просто мечтает, а все свои мечты так или иначе воплощает в жизнь. Вот. Что этот персонаж думает о вас? Ой, двойка мечей сразу нам говорит, а что я думаю про тебя, что я про тебя думаю? А я думаю, что ты все еще красивый или красивая. О том, что я все еще тебя вот люблю, ценю, уважаю и так далее, что я помню о тебе, но никаких отношений я с тобой не хочу. Сейчас, во всяком случае, так точно говорят эти карты, потому что в моей жизни все сложилось наконец-таки, в моей жизни рядом со мной есть женщина конкретно, да, или если вы загадали здесь женщину, то эта женщина уже 100% есть отношения. То есть я вот думаю о том, что, в принципе, ну, круто, что ты был или была, но вот я ничего не хочу, потому что в моей жизни все хорошо, и пусть все так и продолжается. А что вы думаете? А что вы думаете? А вы считаете, что вы в жизни этого человека были самым ценным персонажем? Вот так вот вы думаете. Вы считаете, что, блин, ты еще должен или должна пожалеть о том, что я, понимаешь ли, у тебя остался или осталась где-то в прошлом. Вам очень хочется, чтобы загаданное вами лицо пожалело о том, что вы, видимо, расстались. То есть для вас очень важно, чтобы этот человек помнил о вас очень хорошо, чтобы этот человек сожалел об утрате вас как пары. Вот такая тут история. А сожалеет ли действительно? Или нет? Сожалеет ли действительно? Я так думаю, что нет. Никаких сожалений в первом варианте нет. На самом деле, потому что загаданный вами человек считает, что вы, в принципе, сами все решили для себя. Вы ушли из этих отношений, вы приняли решение закончить эти отношения. Вы в этих отношениях приняли решение и выбрали себя. А здесь человек как будто бы после вашего ухода очень быстро восстановился или восстановилась и нашел какого-то себе персонажа очень такого вот бодрого. Вот именно такого, которого всегда искал. Судя по пятерке мечей, рискну предположить, что в ваших отношениях изначально все было не очень хорошо, постоянные какие-то существовали распри, недопонимания. И в конечном итоге здесь человек выбрал именно того, кто подходит действительно в полной мере. То есть удовлетворяет все какие-то вот эгоистические желания этот человек. Вот. Какие чувства испытывает к вам загаданное вами лицо? Какие чувства испытывает к вам? Я не могу сказать, что здесь человек вообще испытывает, в принципе, какие-то вот глубокие сейчас эмоции, да, ну, то есть я бы сказала, что человек испытывает к вам сейчас основное чувство, что мне не хватает информации. Я о тебе ничего не знаю. Я не знаю, что у тебя происходит. Я хочу знать, что у тебя происходит. Вот как-то меня к тебе тянет. Вот. Здесь, опять же, повторюсь, в жизни этого человека все хорошо. И главное чувство здесь, это скорее не чувство, это скорее такая эмоция любопытства. А вот если бы сейчас что-то возникло снова, то есть нужно ли мне было бы, мог бы я или могла бы я снова что-то с тобой начать, то есть хотела или хотела бы я, какие-то фантазии здесь, фантазии, человек как будто вас постоянно представляет вот, и знает, что если захотел или захотела бы выйти с вами на контакт, то вы бы откликнулись. Но
очень страшно. Здесь какой-то, вот, мне кажется, такой глубокий очень страх и непонимание вообще. Но очень много любопытства и, безусловно, интереса и влечения к вам. Вот это главный эмоциональный такой посыл. Можно ли, нужно ли ждать каких-то действий вообще от этого персонажа, которого вы загадали? Видите, у нас любовники сразу говорят, что никаких действий здесь, наверное, в глобальном смысле, может быть, ждать не стоит. Ну, то есть никаких новых действий ждать не стоит. Вот то, что между вами есть сейчас, вот эта история между вами и будет сохраняться. Единственное, что вы можете ждать от этого человека, это может быть каких-то новостей, но не напрямую от этого персонажа, а скорее новости придут, может быть, от какого-то окружения, от друзей там, или от кого-то, да, кто хорошо знает вас обоих. А от этого человека, ну, не знаю, максимум, я бы сказала, какое-то неожиданное, может быть, поздравление с чем-то, да, то есть поздравление у кого-то, может быть, с бракосочетанием, да, может быть, у кого-то поздравление с днем рождения, одновременно с этим вот какой-то такой контекст напоминания о том, что между нами было раньше, вот как-то здесь какая-то такая странная история. Состоится ли у вас встреча вообще с этим человеком? Девятка кубков говорит, какая встреча, и так все хорошо. Эти карты говорят нет, что встречи с этим человеком у вас, к сожалению, не будет. Потому что если эта встреча состоится, она на вас обоих повлияет негативно. Негативно. Она вот ваше хорошее настроение, хорошее состояние приведет в какой-то такой вот внутренний хаос. Поэтому я так думаю, что, наверное, нет. Встречаться вы здесь многие уже не будете лично, потому что нет возможности. У одного из вас, по крайней мере, так точно нет возможности. Здесь очень много обстоятельств жизненных, которые вам не дадут встретиться. Потому что, ну, даже если какие-то оптимистичные сейчас у вас есть представления о встрече, скорее всего, нет. Здесь произойдет какое-то неприятное, неожиданное событие, которое на корню закроет вообще все возможности встречи. Вот. Что еще вам нужно знать об этом человеке и о его отношении к вам? Что этот человек ушел совершенно в свою новую жизнь. Какой бы она ни была, хороший или плохой, но человек вот просто закрыл все двери и в прошлое, и в настоящее, и живет своей абсолютно какой-то вот новой жизнью. Он очень много сделал или сделала, эта женщина, выводов из ваших отношений. В частности, о каких-то, наверное, может быть, притязаниях с вашей стороны. Вот глядя на эти карты, я хочу сказать, что вы здесь в первом варианте загадали человека, который никогда не шел или не шла вам на уступки. Это человек, который постоянно все делал или делала только ради себя. Человек, который постоянно отталкивал вас или отталкивал, да? То есть человек, который стремился вот быть обособленным, не хотел или не хотел отношений. Близких, да, сближения, контрзависимый какой-то был человек, постоянно убегал от близости, невозможно было ни о чем близко поговорить. И вот сейчас человек какой-то своей жизнью живет, в своей варится каша, и, ну, там вполне комфортно, вот вполне комфортно. Поэтому я так думаю, что помнит-то о вас человек думает и, ну, вспоминает, потому что здесь и мыслей много, и злости много, и как-то потребности, какие-то внутренние, видимо, идут процессы по поводу снижения уровня вот этой тревоги, какого-то гнева. Здесь человек очень расстроен все-таки какой-то своей резкостью, каким-то своим не очень хорошим поведением. Такое чувство, что, ну, как-то сделал вам очень больно. И поэтому такая сложная история произошла. Ну, императрица, опять же, здесь у нас выходит эта история про то, что либо вы уже оба в браке, либо этот человек в браке, неважно, женщина или мужчина. Опять же, императрица в контексте вас и этого человека говорит, что все-таки вы до сих пор значимая персона. То есть, несмотря ни на что, вы очень значимый человек для того, кого вы загадали. И человек искренне вам желает, в общем-то, чтобы в вашей жизни все удалось, и все тоже очень было хорошо, чтобы вы чувствовали себя приятно и прекрасно. Вот, что еще у нас тут есть интересного. Что человек переживал ваше расставание точно так же, как переживали это расставание вы
в принципе, я бы сказала так. И сейчас, наверное, только сейчас у этого человека настало какое-то определенное успокоение. И человек полностью переключился на свою жизнь и, наконец-таки, излечился от проблем, которые были вот между вами. Вот такая история, ребята. Так что в первом варианте, к сожалению, могу вас обрадовать только тем, что все-таки след в душе этого человека в жизни вы оставили. Никаких действий ждать от этого человека не стоит. Встречи здесь не будет. Встречаться тут незачем, в принципе, потому что отношения полностью завершены. Но вас помнят. Помнят и ценят. Берегите себя. Приходите к нам учиться. Приходите на консультации. Будем разбирать ваши ситуации и пытаться найти в них выход. А с вами была Вероника Никитенко из Центра Алхимии. Всем спасибо и пока-пока. Все, кто выбрал этот красивый аметист, всем привет. Давайте смотреть вашу историю. Начнем с вопроса, кто у нас загаданный человек, что это вообще за человек. Спокойный человек, интроверт, очень такой не от мира сего, сам по себе. Живет своей жизнью, никого к себе не допускает, целенаправленно уходит от любых развлечений, вообще не гулёна, вообще не интересен внешний мир. Такое ощущение, что человек варится в своей какой-то вот каше жизненной, в своих буднях, отдыхает, релаксирует, находит в них какое-то удовольствие, старается не нервничать, старается избегать стрессов. Ну, что такая флегма приятная. Вот. Может быть, достаточно продолжительное время, кстати, уже находится один или одна вследствие вот собственного выбора, каких-то своих собственных решений. Что думает о вас загаданная вами персона? О, какая вон здесь у нас красивая история. А что думает о вас? Смотрите-ка, хорошие карточки. Во-первых, человек думает о вас, что вы, очень эффектные. Мне почему-то хочется сказать, что здесь у нас мужчина. Что вы загадали женщину, а акцент идет на мужчину, да, то есть это какая-то такая тема. То есть я думаю, что ты точно однозначно красивый, красивая, что ты очень обаятельная, обаятельная, что тебя все любят, тебя все ценят, что у тебя много друзей, что у тебя хорошая семья, то есть вообще, в принципе, что, ты очень классный человек. Я хотел бы с тобой иметь в том числе как-то вот отношения. Я хотел бы быть тебе близок. То есть неважно, кого вы здесь загадали, но здесь история про то, что ты очень красивый, красивая. Я хочу с тобой что-то иметь. Я хочу с тобой какие-то там отношения. И хочу, чтобы, вот прям у нас все было вау. То есть какой-то такой контекст. Что еще за мысли о вас есть? Что еще за мысли есть о вас? Что вы переживали. Что вы переживали, были расстроены по какому-то поводу, по поводу какой-то своей утраты. Что-то здесь было потеряно или сломано. Какая-то вот такая, может быть, история, связанная с состоянием здоровья, раз уж у нас тут вышла умеренность, но может быть у кого-то просто жизнь, быт. То есть как будто человек знает, что вы что-то потеряли, и переживали по этому поводу, а потом как-то очень быстро пришли в норму, прямо-таки стремительно восстановились, и все стало хорошо. То есть человек думает о вас, о том, что вы очень сильные или сильная, что вы вот как-то смогли мобилизовать все свои внутренние ресурсы, вот как-то прям расцвели на глазах. И такие, вау, ничего себе, вот это да. Какие эмоции и чувства испытывает по отношению к вам загаданный вами человек? Злость, ревность, жуткую ревность, зависть, я бы даже сказала, еще у кого-то. Здесь как будто завидует кто-то, может быть, тому, кто у вас есть, или вообще завидует вашим качествам, как быстро вы можете выходить из состояния трудностей. Здесь человек тщательно скрывает влечение к вам, очень глубоко прячет это влечение, и злость эту какую-то, даже, может быть, ненависть здесь местами куда-то прячет, но очень интересуется вашей жизнью. То есть эмоционально вы этого человека постоянно держите фокус внимания на себе. Даже если вы целенаправленно ничего не делаете, здесь человек испытывает дичайшее возбуждение какое-то,
азарт какой-то, вот, который граничит с чувством собственности одновременно с этим, и граничит с жуткой ревностью, да, там даже одержимостью, может быть, у кого-то, что вот ты мой или моя, и принадлежишь только мне. То есть здесь человек, опять же, намеренно вьет из вас веревки. Ну вот если у вас тут есть контакт какой-то с этим персонажем, то здесь человек вполне сознательно вьет из вас веревки, потому что как будто вы очень удобный материал, на котором можно зарабатывать или деньги, или на котором можно улучшить свое внутреннее состояние. Какая-то такая здесь история. То есть опять у нас, видите, тема про какие-то адюльтеры-треугольники. Я так предполагаю, что, наверное, вы для этого человека являетесь вот, ну, неким ориентиром для выбора новых партнеров. Человек стремится найти кого-то, кто похож на вас. Но на вас, видимо, никто особенно не похож, потому что вот вы не распыляетесь по мелочам, а сохраняете какой-то определенный такой вот нейтралитет, живете своей жизнью. То есть я испытываю к тебе, опять же, как непонятные чувства. Я испытываю к тебе влечение, говорят эти карты. Мне хочется быть с тобой вот рядом, мне хочется с тобой разговаривать, мне хочется твоего тепла, твоей любви, твоей заботы, поддержки, но я не знаю, любовь ли это. То есть эти карты вообще в принципе, конечно же, безусловно, они говорят об очень крепкой привязанности. То есть человек очень сильно к вам привязан, и здесь какая-то вот такая странная история, опять же, про женщину, которая, может быть, была когда-то просто любовницей, а потом стала женой в том числе. Или была любовницей вот этого человека, а потом стала женой другого. И в том числе, если вы загадали здесь мужчину, то здесь та же самая история. То есть была сначала одна любовница, а потом эта любовница вдруг стала такой, вау, одержимой. Если женщину, вернее, загадали, то значит здесь для женщины какой-то человек был такой вот сначала просто как развлечение, легкий такой интерес, а потом появилась такая вот привязанность прям к нему, любовная любовь. Поэтому здесь есть какие-то определенные чувства, такие скрытые внутри. Я так думаю, что загаданное вами лицо до конца не понимает, что с этим человеком происходит вообще в принципе. Но однозначно тот, кого вы здесь загадали, этот человек вас очень любит. Все равно, как бы ни было, видите, здесь смесь эмоций, и гнев есть, и что-то еще, но тут присутствует и чувство, любовь. Но опять же, у нас очень много персонажей фигурных. То есть я бы хотела уточнить конкретно сейчас, вот этот человек, которого вы здесь загадали, с вами находится в отношениях или нет, или с кем-то другим. И мне хочется сказать, что да, здесь, в этом варианте, история про то, что, скорее всего, этот человек находится в отношениях с вами. И этот человек выбрал вас сам. И этот человек чувствует, что вы его буквально находка, что вы действительно какой-то вот идеально подходящий партнер. То есть вот какая-то странная здесь такая эмоция, на мой взгляд, странная. Почему? Потому что она, опять же, как будто связана с неким чувством заниженной самооценки. Потому что здесь впереди там у нас были немножко тревожные такие карты по поводу ревности, недоверия, какого-то травматизма. Здесь у нас еще такая история про то, что как будто вот нереализованная сексуальность, да, опять же, разница в темпераментах может быть один человек не может, а второй очень сильно хочет, и из-за этого тоже какая-то вот появляется история ожидания, потому что на самом деле тут обоим партнерам комфортно в отношениях друг с другом. То есть как это вот, не знаю, разница в биоритмах или в чем-то другом, что-то такое. Каких действий ждать от этого человека, от загаданного вами лица? Ну, каких-то новостей, какие-то планы будет озвучивать человек для вас. Эти планы будут касаться какой-то поездки и получения каких-то, может быть, я не знаю, чего-то, каких бумаг, какие можно получить бумаги, чтобы эта семерка кубков реализовалась. То есть тут человек планирует очень много сделать и, наверное, как-то вот будет вам рассказывать о своих планах. Здесь какая-то встреча будет, на которой будут сначала какие-то приняты решения, обсуждения, а после этого уже начнется реализация каких-то желаний. Вот что человек будет делать. То есть то, чего вы хотите, то, о чем вы говорили своему загаданному человеку, этот человек будет реализовывать в жизни, воплощать в жизнь.
без всяких сомнений. Здесь будет встреча однозначно, но такая встреча может быть какая-то немного связанная с переживаниями встречи, потому что тут планы, которые были, вот, или которые, может быть, есть сейчас, они, ну, вот не так пойдут в этой встрече, или не в то время эта встреча произойдет, и это будет расстраивать, что пойдет не так, но появится что-то новое, то есть какие-то новые, видимо, новости или результаты, как победа в каком-то деле, опять же, которая потребовала и вложений каких-то усилий колоссальных, и, может быть, каких-то договоренностей. Поэтому здесь, в этом варианте, во втором, я считаю, что люди встретятся, они просто встретятся, еще даже отпразднуют свою победу. И вот эта вот победа, какое-то дело сложное, там, может быть, у кого-то, кстати, судебное или юридическое, ну, вот как-то освободит и двинет их дальше. Здесь все хорошо, ребята. Здесь я даже не знаю, что вам еще сказать относительно этого человека, потому что я понимаю, что загаданное вами лицо во втором варианте готово сделать для вас очень много. И любые будет предпринимать действия для того, чтобы отношения как-то с вами складывались. Но такой парадоксальный немножко для меня странный получается расклад. То есть тут как трансформация какая-то внутренних процессов в отношениях. Здесь очень много страха по поводу будущего, страха по поводу отношений, страха по поводу того, что у меня не хватит сил, или не хватит навыков, или не хватит терпения. Я что-то не смогу сделать, я что-то, ну, как-то у меня не получится, может быть, это. Здесь человек переживает очень сильно, поэтому нуждается однозначно в поддержке. Здесь очень ярко выраженное стремление такое вот к вам, стремление оставить свою жизнь в буквальном смысле для того, чтобы быть с вами. Но какие-то есть вещи, которые вот пока еще ограничивают, да, видите, но они ограничивают надуманно. Не то, чтобы они ограничивали на самом деле, а ограничивают надуманно. Вот какие хорошие карты у нас вышли в конце. Восьмерка жезлов и звезда, которые говорят о том, что все-таки вот эти сложности, которые здесь есть какие-то, загаданное вами лицо решит благополучно, вы об этом узнаете, будете что-то планировать дальше. И в конечном итоге еще какие-то вас ждут интересные очень такие события и путешествия, вообще жизнь именно так, как вы мечтали когда-то, в том числе и этот человек, и вы тоже. Вот. Поэтому я вам желаю удачи, большой чистой любви, счастья. Берегите, пожалуйста, себя. А с вами была Вероника Никитенко, Центр Алхимия. Возвращайтесь к нам снова. Не забудьте подписаться на канал. Пока-пока и до новых встреч!